Для тебя не буду. Смотри, видишь, как сейчас? Прикольно? Угу. Нет, такого нет. Почему? На видео. На видео этот фотограф. Вот, смотри, как красиво. Смотри, я приблизил, смотри. Классно. Классно, смотри. Как будто не настоящий. Ну, прикольно получилось. Фокус. Смотри. А, вон. А что Фокуса вообще? нету. А, вон оно как делается. Я думал, как оно делается. Настя, ты забыла сосисоны. Ты в Она курсе? сейчас не услышала. Смотри, как прикольно. Она сделала вид, что не услышала. Смотри, что я опять не взяла? Если глухая, ты сказать, сосиски забыла. Ты знаешь что, сделай кофе из сосисек. Я тоже. Не одну сосиску. Мне Иди неси. ну, боже. Ты мне Сардельку. наушники не даешь? Пошла. Вот и все. А чем тебе наушники? У меня наушников нету, сломались. А, на завтра? Угу. Дашь, дай наушники. А чё? А чё ты ей не хочешь дать наушники? А? Сломает? По-любому. Даже до Корсака не доедет. Блин. Они упали, ой, они сломались чисто случайно. Телефон упал прям с наушниками прям штекером вниз. Я так зарядку уже сломала. Телефон, когда еще новый был, я как раз на экзамены собиралась. Лежал вот так. Я что-то потянулась, и он начал сползать, и прям на штекер. Я вам еще хочу сказать, у меня вообще все долго держится. И телефоны, и зарядки. Я не знаю, почему у вас так все Вот у нее быстро моя ломается. зарядка. Я не помню, вот я как раз собиралась, а что я доставала, я не помню. И он начал так съезжать, и прям на этот упал. Нет, моя зарядка работает, но просто она немножко теперь вверх загнута. Так она работает. Я не помню, куда я ее делала. У меня тоже наушники поют, но немного отходят. Вообще Ну, не... вот держи, что Ага. иди за сосисками. Не пойду. Вот чмошница конченая. Даши кофе. Сколько было? Короче, 2 сахара. Ну, молока, ты знаешь. А кофе сколько? А кофе, ну, чуть больше пол-ложечки. Классно, да, на видео костер смотрится? Угу. Птички поют. Огород. Огород. Дайте я не собираюсь. Ну, Ты чё? мне нравилось, когда здесь лесок был, ты помнишь? Нет. А вы, наверное, еще маленькие были, или вас еще не было. Бабы спили. Кто спилил? Мам, Где он был? вот здесь. Знаешь, какой классный был. Вот здесь, здесь сейчас туалет стоит. Здесь такой круглый был, и внутри мы раньше в детстве всегда играли. А сейчас там туалет. Ну, был до этого сарай. А мама сейчас здесь картошку не садит? Садит. Вот здесь Садит. садит? А вы там, да? Да. Что, вам хватает картошки на зиму? В этом году мы меньше будем садить. А что? Одну половину лахины взяли у нас. А вам хватит? Да. У нас же нет этих баранов. И батя сводил. А если приедет, как вы кормить его будете? Так. В смысле? Вы хотите его голодом заморить? Мы еще Маришу, блядь, кормим. Даша, Настя, я видео снимать не мотив. Это не я, это у Дашки. Что, в баню идти?
Вы прям поставили, где можно упасть Да хорошо. это Дашка так поставила. Плохо, что связи нет. Так можно было прямую трансляцию сделать. Да? Мгм. Нам сейчас фиг сосиски принесет. Да почему принесет? М? Да принесет. Что, думаешь, боится? Да еще не темно. Так же и боитесь, да? Нет. Улиц. Я сказала, она мне фиг сосиски принесет. А сейчас здесь что бояться? Сейчас здесь никого нет. Никто не живет. Господи, а кто кого боится? Что за фигня? У меня лучше, да? Меня освещает просто. А что делать так? Ну, вот так лучше. Просто нажала, типа, все внимание на костер. Вик, я тоже буду видео снимать. Я буду снимать, как ты снимаешь. Инста. Что ты хочешь в Инстаграм? Ты сейчас волоса сгорят. Да, у меня же телефон. Так это стреляет, главное, чтобы ничего не загорелось. Так как спалим здесь все. Хера. Мы могем. Что делать потом? Бежать. Вешаться. Прям в лицо. Смотри, как красиво все получилось. Не. На время. Классно будет. Ты давай мне. Ага, классно получилось. Вот, она темная. Ты хочешь в Инстаграм? Ты Меня бесит, Инста? у тебя нет такой загрузки? Какой? Вот загрузка. Я не знаю, нет, кажется. Куда, в Инстаграм или просто? Просто когда камера. Нет. А,